Дорогие друзья, что делать, если вы либо ваши дети кашляют? Что делаем? Берем эфирную аптечку. Это базовый набор из 10 масел, который решает более 80% вопросов по здоровью. От кашля берем ладан. И для общего укрепления иммунитета онгард для взрослых. И чайное дерево, если у вас дети до 6 лет. Берем ладан, открываем. Базовое масло накапываем прямо в ладошку, совсем чуть-чуть. Капаем капельку ладана, растираем в ручках, наносим на проекцию легких спереди, сзади. И остальное просто вдыхаем. Чайное дерево для детей и онгард для взрослых на стопы точно так же. Капелька на ладошку базового масла наносим на стопы. Каждые 2 часа. И поверьте, ваше состояние станет гораздо лучше, и выздоровление будет гораздо приятнее и быстрее.